Друзья, прекрасное сентябрьское солнышко сильно светит к нам в магазин и мешает немного нам делать съемку. Но редкий случай, когда у нас тут появилось немножко свободного пространства, чтобы я что-то мог вам снять. Обычно у нас вот так вот происходит, и снять прям проблема бывает что-то, да? Ну вот немножечко такой пятачок у нас освободился. И несмотря на то, что вот видите, прям у нас полоса солнца заходит на камин, я вам все-таки вот сниму прекрасные две новинки, как говорится, чтобы два раза не вставать, сразу два камина. Называется Бруклин в современном стиле. Давно мы их делаем, но вот такой размер мы сделали впервые. Есть они там у нас, значит, 1,42 метра есть. Значит, внизу под видео, там вот я прям пальчиком показываю, да, внизу будет ссылочка, где можно купить вот эти два камина, а также посмотреть на другие камины большего размера, да, либо у нас на сайте Market Камин в поиске товаров прям по-русски набрать Бруклин и кнопочку найти, нажать, да. Английских названий у нас практически нету, чтобы, как говорится, людей не путать, мы стараемся все писать по-русски. Итак, если вернуться к вот этим замечательным каминам. Относительно компактный размер, ширина 1,15 м, высота 90 сантиметров. Два, вот, как говорится, брата у нас здесь, да, с разной отделкой. Камины двухцветные, да, как вы заметили. Вот у этого основной корпус — это классический дуб с такой темной патиной, которая нам красивую структуру показывает. И вот эти вот классные такие эффектные накладки, да, вот они начинаются снизу камина, заходят вот сюда наверх, да, вот, а здесь черный дуб, да, обратите внимание. У нас ни пленки, ни бумаги, никакая не ламинация, да, только натуральные материалы, да. В данном случае это натуральный шпон дубовый, да. То есть вот здесь вот такое сочетание, а здесь наоборот. Основной корпус камина черный дуб, да, обратите внимание, как эффектно смотрится структура дерева. А вот эти вот накладки буквой Г, которые у нас идут, да, через весь камин, это классический дуб, но без темной патины. Видите, вот здесь вот классический дуб с темной патиной, а здесь просто вот дуб, как он есть. Вот ничем не колерованный, вот просто настоящий дуб, шпон дуба, да. Вот так это все здорово смотрится. Это вот просто два, как говорится, просто два примера, да. А вы можете выбирать любое абсолютно сочетание. Хотите со структурой дерева, хотите без структуры дерева, да. Не хочет фокусироваться. Вот. То есть любой цвет, пожалуйста, делаем. Значит, еще отличаются они очагами, которые встраиваются. Вот камин, который справа, здесь стоит топочка Electrolux. Electrolux Classic, открытая шикарная топка. Она самая недорогая вообще. Вот этот комплект с этой топочкой самый недорогой вообще, который может быть. Цену опять-таки смотрите там внизу вот по ссылочке, да. Показываю пальцем, это специально для тех, кто в ютубах не разбирается. И потом пишут в комментариях: «Брат, какой цена, скажи, пожалуйста». Поэтому вот, ребята, смотрите, там внизу все есть. Вот. А вот в этом камине стоит очаг подороже. Это уже с эффектом 3D, с увлажнением воздуха, да. Тоже он открытый. Вот. Это у нас вот такой вот живой, называется, дымочек, да. Подробности смотрите тоже в описании. Есть еще третий вариант, очаг Юджин. Он чуть дороже Электролюкса, но намного дешевле вот это вот. В описании, пожалуйста, смотрите, все видео можно посмотреть, подробности почитать и так далее. Вот такие у нас сегодня две классные новинки. Кто хочет изменить размер, цвет, пожалуйста, обращайтесь, не стесняйтесь. Это у нас собственное производство и собственный выставочный зал при производстве. Вот, делаем хорошо. Делаем как для себя, даже еще лучше. Поэтому любой вариант камина сделаем. Отлично у нас получаются камины вот такого хай-тековского, современного типа. Замечательно у нас получаются классические камины. С колоннами, с рюшками, с завитушками, там, с цветочками и так далее. Поэтому любой вариант сделаем. Не забудьте подписаться на канал.
Подписчикам делаем хорошие скидки. Подписчикам всегда самое хорошее отношение. Ну, ко всем хороших, а к подписчикам особенно. Поэтому, когда будете делать заказ, не забудьте сказать, что вы наш подписчик. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы.